Всем привет, с вами Роктеси. Вот мой первый мастер на Т-71. Танки я сейчас успешно прохожу. В топ выводится машина это элементарно. Там пушка очень дешево стоит. Двигатель можно за свободку прокачать. А гусля тут не так-то уже важна. Потому что без усли все остальные модули ставятся. Вы тут я на карте. Тихий берег, верхний респ. Сначала, сначала решаю поджаться здесь под камень. Меня заносит чуть-чуть. подсвечиваю по чуть-чуть врагов. Мода опять глючат, потому что я уже обзор мода максимум прокачал. Где-то 440 метров, уже больше, наверное, у меня обзор на т 701 Вижу, там и со седьмого решал посетить, что тут есть. На этот фланг пока никто не поехал. Решаю уже подсвечивать эту дорогу. А теперь уже те, кто тут на балконе сидят. На балконе, а тут обычно ПТ за камнями. Думал, что меня могут достать Е100 и ССУ-3. Но вижу, они там за холмом. Слушай, что в лоб на Льва вылазит на Т-71 нельзя. С другой стороны сейчас объеду. Тут, оказывается, куча танков. Я опять отступаю. Т-32 мой союзный подъехал уже сюда. И седьмой уже рашит. Думает, что всего лишь 32, а он безопасный. Но мой барабан на 900 урона всего очень тоже очень опасный. Я его ставлю на каток, расстреливаю пока в каток, чтобы Т32 успешно, успешно смог заехать ему зад. потому что в лопе со седьмого он бы не пробил. И сейчас уже будем добивать со седьмого. Добиваю я, у меня КД кончается. Нанес ну, по ИСО седьмому уже 780 дамага. Поджимаю специально под горку, чтобы я 30 не выцелил. Но Т-30 выцелил моего союзника, который мне очень даже помог. Так бы я с ИСОМ седьмым вряд ли справился решаю, что тут дальше нечего делать. И еду на другой фланг. Уже за мост. Тут бачат с объектом 268 сражается. И успешно, кстати, от него убегает. И объекта я почему-то не пробиваю. Пытался выцелить ему нижний бронелист, но почему-то вообще не получалось. У меня остается два снаряда в барабане. Я думаю, что мне все-таки этих снарядов хватит, чтобы добить объекта. И я с батом чатом пытаюсь э, зайти с двух сторон. Объект 268 отвлекается на бата чата. Мне... Не хватает барабана, чтобы его уже разобрать. И его добивает наша арта. Я еду за их артиллерией, там одна лора у них. Вижу тут тех пантера стоит, которые обязательно нужно расстрелять. Прицел у меня на самом деле не тут находится. Это автоприцел специально включил. На светляках часто таких нужно автоприцелом пользоваться получаю от т 24 с поджогом. Тушиться пробелами уже быстро умею. Наловчился. Т-71 частовато, конечно, горит. тушитель нельзя убирать. Еще БК частовато критует. Я уже решаю убегать. Тут Лёва, Т-30. По мне никто не попадает что бегать надо, я один остался, один я против трех ничего не смогу сделать. нету к своим союзникам. Там из 8 уже штурмует нашу базу. У С30 слишком картонный корпус. Я даже 160 урона нанес. жду, пока этот й не будет на меня стреть. Он стреть на меня продолжал, но все-таки поехал уже. Он топовый, потому попасть по мне, естественно, не сможет. У него слишком касая для этого пушка. Так и есть, он по мне промахивается. Я наношу ему еще 138 урона. И решаю уже начать его крутить. Амикс 50 b тоже со мной поехал. Я его чуть подождал. Вот этот был уже, можно сказать, шотным. И я его добил 50 b Но свой фраг я все-таки забрал, отомстил Т-34. Сейчас уже собираюсь крутить Левика. Когда нет нету времени, один салят, потому что уже выстрелил с барабана, вижу, куда смотрит Левик, по моду на мини-карте, и его кружу. И Левик тоже умирает. Остается один Е-Сотый, голду не заряжаю, потому что у него слишком много для этого экранов. А у меня кумулятива ⁇ это голда. Еду за Е-Сотым, он оказывается за этим углом. Я думал, что у Исотова косая пушка, но это оказалось не так. И он меня убивает. И таким образом он как-то все-таки меня выцелил. Хоть у него разброс был уж точно больше, чем мой танк. Но и сотому все равно уже настоит хана. Тут 50 Б еще к нему подъехал. И сотого разобрали. В итоге Получила уже мастера. Хоть урона стрелял немного, но... Все-таки была такая тактическая игра. И много по десяткам стрелял. И 4 фрага тоже за фраги. немало опыта дают. С вами был Рок10. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.